Юрий Алексеевич, поздравляю вас с первой победой. Вот. Соперник вам сегодня достался, прямо скажем, не из самых сильных, но тем не менее, что вам понравилось в игре «Динамо»? Потому что у вас ну, счет такой, что, наверное, понравилось все, а в игре соперника что вам понравилось? Во-первых, во мне понравилось, а самое главное, это то, что в них играют все настоящие «Динамовцы». А что это значит? Ну, это люди, которые работают в УВД, которые... Работая, они работают, защищают нас как право, правоохранительные органы, а после своей этой основной работы приходят и играют в футбол. Но там были пол. совсем юные ребята, наверное, ну, некоторые еще не работают. Ну, может, нет, но большинство работает, и так как они играют с такой отдачей, то, что не получается, это ясно, что как у нас команда более профессиональная, но задоро им не занимает. Мы, мы довольны, что мы выиграли. И считаем, что для нас это действительно плюс первой победы. Да. У вас тоже сегодня на поле было несколько молодых футболистов. Можете прокомментировать их, их действия, как оцениваете. У вас команда ветеранов, но в этом сезоне ветераны у вас все младше и младше и младше. Кого можете выделить сегодня из я бы, молодых? Я бы не сказал, что младше, потому что. Андрейча будет 60 в этом году. Игорь Ленидовичу тоже будет 60. И они выходят и играют, и них уже молодых. но ну, помимо наоборот... них, помимо них, появляются новые лица. про а, проник. Лица. И мы на этом и наша команда. Мы играем ради того, чтобы кто-то с молодых учился в наших ветеранах. Кого что можете это... сегодня выделить из... Молодых, или... да, из молодых? Ну, из молодых. Кто вас порадовал? Чумак порадовал. Я думаю, с него будет футболист. Спасибо. Ну и по традиции спрошу, сколько поставили арбитрам? Ну, поставили три, поставил три пятерки, потому что действительно судили, никаких претензий нет. Мы даже и не заметили каких э... Присутствие арбитров. Да. Вот. Еще такой вопрос по этому поводу. Вы пока что первый тренер, который поставил двойки судьям. Вы видели видео спорных моментов с прошлой игры? Я не видел, я просто стоял возле одного бокового судьи. Мне не надо смотреть спорный момент, я сам это видел. Как я не, а всегда... с другого фланга вы же не могли да, видеть я видел, все. Потому что был, аут, был наш аут, он показывал противоположную сторону. И из-за этого произошел конфликт и удаление спора. нас пропускает человек, пропускает игру, пропускает премиальную систему. Ну, то есть он наказал своей ошибкой, он наказал... Я считаю, не только как -то, но и лично, а только как -то. да. Ну тогда не могу еще раз не спросить. А если бы вы увидели видео и увидели на видео, что судья прав, вы бы извинили за свои оценки? Да, Я вас понял. Спасибо.